Пожалуй, сегодня нет человека, не слышавшего о знаменитом романе «Мастер и Маргарита» или повести «Собачье сердце». Эти и другие замечательные произведения вышли из-под пера выдающегося писателя и драматурга Михаила Афанасьевича Булгакова, 130 лет со дня рождения которого было отмечено 15 мая этого года. Личность Булгакова, его жизнь и творчество уже многие десятилетия продолжают притягивать внимание историков литературы, писателей и читателей. В чем же загадка писателя, его яркой творческой судьбы, актуальности его произведений? На этот вопрос существует столько же ответов, сколько найдется читателей булгаковских книг. Сейчас Михаил Афанасьевич Булгаков – признанный классик русской литературы XX века. Он по праву достоин звания мастера. Судьба писателя имеет свой драматический рисунок, в нем мало случайного и отчетливо поступает чувство пути. Будто заранее было предопределено, что мальчик, родившийся в Киеве, в семье профессора духовной академии, пройдет через тяжкие испытания эпохи войн и революций, будет голодать и бедствовать, станет драматургом лучшего театра страны, узнает вкус славы, гонения и умрет, не дожив до 50 лет, чтобы лишь через многие годы окончательно вернуться к нам своими книгами, размышляя в них о таких вечных ценностях, как справедливость и милосердие, всепрощение и любовь. Из автобиографии Михаила Афанасьевича, которую он сам составил 20 марта 1937 года. Сын профессора Киевской духовной академии, родился 3 мая 1891 года в Киеве. В 1909 году окончил Киевскую первую гимназию, затем Киевский университет по медицинскому факультету. Служил в качестве врача в земстве Смоленской губернии. Начал заниматься литературой одновременно с частной медицинской практикой. В 1919 году окончательно бросил занятия медициной. В отделе искусств, сочиняя первые пьесы для местного театра. В 1921 году приехал в Москву на постоянное жительство. В Москве служил в ЛИТО, главполитпросвета, работал в газетах в качестве хроникера, а впоследствии фельетониста. Начал печатать в газетах и журналах первые маленькие рассказы. В 1925 году был напечатан роман «Белая гвардия» и сборник рассказов «Девалиада». Московским художественным театром была поставлена пьеса «Дни Турбиных». В том же году театром имени Вахтангова поставлена пьеса «Зойкина квартира». А далее камерным московским театром была поставлена пьеса «Багровый остров». Московским художественным театром был принят на службу в качестве режиссера-ассистента, где была выпущена пьеса по Гоголю «Мертвые души» при моем участии в качестве режиссера-ассистента. Продолжая работу режиссера-ассистента МХАТ, одно время работал в качестве актера. Также была поставлена пьеса «Мольер» при моем участии в качестве режиссера. Театром сатиры в Москве была подготовлена к выпуску пьеса «Иван Васильевич» и снята после генеральной репетиции. В 1936 году подал в отставку МХАТ и был принят на службу в Государственный академический Большой театр Союза СССР в Москве на должность либретиста и консультанта. В 1937 году для Большого театра сочинил либретто оперы «Черное море». Помимо вышеперечисленных пьес, автор пьес Бег, Александр Пушкин и другие. Вот так он писал о себе. Из воспоминаний современников. Елена Сергеевна Шиловская, третья жена Михаила Афанасьевича Булгакова. У него были необыкновенно ярко-голубые глаза, как небо. Они всегда светились. Я никогда не видела у него тусклых глаз. Это всегда были ярко горевшие интересом, жадностью к жизни глаза. Он безумно любил жизнь. И даже когда он умирал, он сказал такую фразу: «Это не стыдно, что я так хочу жить, хотя бы слепым». Это был человек, который, когда появлялся где-нибудь, то очень скромно. Он никогда не претендовал на первое место. Но невольно так получалось, благодаря его остроумию, благодаря необычайной жизненной силе, бурлящей в нем. Всегда вокруг него начинались разговоры, споры, а главное, его заставляли рассказывать, потому что он был мастер рассказа. Вспоминает писатель Константин Паустовский. Он родился в Киеве и прожил в нем свою молодость. В те времена Киев был городом острых противоречий. Рядом с передовой научной артистической интеллигенцией в Киеве существовал и благоденствовал злой и пронырливый обыватель. Выражение «киевский мещанин» стало нарицательным. Знакомством с этим мещанином объясняется то, что Булгаков, представитель передовой интеллигенции, испытывал всю жизнь острую ненависть ко всему, что носило в себе хотя бы малейшие черты обывательщины, дикости и фальши. Вся жизнь этого беспокойного и блестящего писателя была беспощадной схваткой ради чистых человеческих помыслов, ради того, что человек должен быть и не смеет не быть разумным и благородным. Вспоминает актер Михаил Яншин.
Те, кому доводилось встречаться с Михаилом Афанасьевичем в ту пору, в середине 20-х годов, помнят этого чуть сутулящегося, с приподнятыми плечами, светловолосого человека, с немного выцветшими глазами, с вечным хохолком на затылке, с постоянно рассыпавшимися волосами, который он обыкновенно поправлял пятерней. Чувствовалась в этом особенная, я бы сказал, подчеркнутая чистоплотность как внешнего, так и внутреннего порядка. Всегда жизнерадостный, легкий на подъем, всегда подобранный, с немного подпрыгивающей походкой, остроумный, очень легко идущий на всякие шутки, на всякие острые словца. Устроитель всевозможных игр, плошки, бирюльки, организатор лыжных прогулок, он был неистощим на всякие выдумки, на всякого рода призы, на условия соревнований. Походы в далекие деревушки, остановки в теплых трактирах с чаем, жареной колбасой и горячим хлебом. И казалось, что этого человека ничем нельзя огорчить. А теперь я вам приведу 7 интересных фактов о Михаиле Булгакове. Свой первый рассказ «Похождение Светланы» Михаил Булгаков написал в 7 лет, а в 5 классе гимназии он уже сочинил фельетон «День главного врача», несколько эпиграмм и сатирических стихов. Однако своим предназначением будущий писатель считал медицину. Два брата его матери были врачами, и Булгаков с детства слышал, что это нужная и доходная профессия. В 1916 году он окончил медицинский факультет Киевского университета. Во время революции и гражданской войны работал хирургом и венерологом, а по вечерам писал рассказы и пьесы. Впоследствии Булгаков оставил врачевание и стал заведующим литературной и театральной секцией во Владикавказском революционном комитете. Факт второй. В 1925 году Булгакову предложили написать пьесу на основе только что вышедшего романа «Белая гвардия», чтобы поставить в Амхате. Однако вскоре Главное управление по делам литературы запретило новую повесть писателя «Собачье сердце», сатиру на революцию и нового человека с сердцем собаки и образом мысли уголовника. В квартире Булгакова прошел обыск. Сотрудники ОГПУ изъяли рукопись, повести, личные дневники писателя. А за постановкой в театре начал следить Главный комитет по контролю за репертуаром. По его требованию название сменили на «Дни Турбиных» и убрали некоторые сцены. Художественный руководитель театра Константин Станиславский сказал, что если пьесу запретят, то он уйдет. И тогда разрешили поставить пьесу «Дни Турбиных», но только МХАТу и только на 1 сезон. Пьеса стала единственной в советском театре, где белый лагерь изображали не карикатурно, а с глубоким сочувствием и пользовалась успехом публики. Факт третий. Михаил Булгаков собирал специальный альбом газетной и журнальной вырезки с отзывами критиков о своих произведениях. Среди опубликованных рецензий по подсчетам Булгакова похвальных было всего 3, а враждебно-ругательных 298. Его вторая жена, Любовь Белозерская, писала: «Вспоминаю, как постепенно распухал альбом вырезок с разносными отзывами и как постепенно истощалось стоическое к ним отношение со стороны Михаила Афанасьевича, а попутно истощалась и нервная система писателя. Он стал раздражительный, подозрительный, стал плохо спать, начал дергать головой и плечом. В основном драматурга обвиняли в том, что он пытается идеализировать или оправдывать белогвардейцев». Факт четвертый. В 1934 году Михаил Булгаков написал пьесу-комедию «Иван Васильевич». Ее главный герой, московский изобретатель Николай Тимофеев, создал машину времени и с ее помощью переместил в 30-е годы Ивана Грозного. А москвич Иван Бунша, Корецкий, который был очень похож на царя, и жулик Жорж Милославский попали в прошлое. В 1973 году эту пьесу экранизировал Леонид Гайдай. Режиссер перенес действие 70-е и осовременил обстановку. Фильм «Иван Васильевич меняет профессию» прошел кинотеатры страны с успехом и стал одной из самых популярных советских комедий. Факт пятый. К столетию со дня гибели Александра Сергеевича Пушкина Михаил Булгаков написал пьесу о последних годах жизни поэта. Драматург Сергей Ермолинский вспоминал, что однажды Булгаков сообщил ему: «Пишу пьесу о Пушкине, об этом никому. Пьесу о Пушкине, но в ней не будет Пушкина, понимаешь? Величайшая тайна». Автор считал, что появление поэта на сцене будет выглядеть вульгарно и безвкусно. Пьесу начали репетировать в театре имени Вахтангова, а также обсуждали постановку в Амхате. Режиссеру понравилась задумка Булгакова, однако Станиславский ее не поддержал, а Леонид Леонидов считал, что публика не примет спектакль о Пушкине без роли самого поэта. К юбилею пьесу так и не поставили, а премьера состоялась только весной 1943 года в эвакуации под названием «Последние дни». Факт шестой. Прототипом главной героини в романе «Мастер и Маргарита» стала третья жена Булгакова Елена Шиловская. Когда они познакомились, она была замужем за генералом Шиловским, а писатель женат на Любови Белозерской. Влюбленные начали встречаться тайно, как и герои романа.
Шиловская вспоминала: я поняла, что это моя судьба. Это была быстрая, необычайно быстрая. Во всяком случае, с моей стороны, любовь на всю жизнь. Булгаков и Шиловская поженились только в 1933 году. Третья супруга стала музой, литературным секретарем и машинисткой писателя. Именно Елена Булгакова сохранила рукопись романа «Мастер и Маргарита» и опубликовала его через 16 лет после смерти мужа. Факт 7. Кот Бегемот, знаменитый помощник Воланда в романе «Мастер и Маргарита», говорит: кот – древние и неприкосновенные животные. Однако сам автор Михаил Афанасьевич Булгаков, вопреки популярному мнению, к кошкам был равнодушен. Его вторая жена Любовь Белозерская вспоминала: кошку Муку Михаил Афанасьевич на руки никогда не брал, был слишком брезглив. На свой письменный стол допускал, подкладывая под нее бумажку. А героя Булгаков назвал в честь своего умного пса Бегемота, которого очень любил. Жизнью и творчеством Михаила Афанасьевича Булгакова связывают также много мистических моментов. Такие, например, главное произведение Булгакова – роман «Мастер и Маргарита», которому посвящает диссертации и многочисленные монографии. Именно в этом романе люди продолжают искать тайные или мистические значения. Его экранизации всегда сопровождаются какой-то чертовщиной. В романе есть фраза, которая стала крылатой: «Никогда ничего не просите, сами предложат и сами все дадут». Сейчас она стала одной из самых популярных в соцсетях. Несмотря на афористичность и пафос этой фразы, она имела под собой почву. Михаил Булгаков редко просил, однако у него случилось несколько необычных случаев. Первый связан с Надеждой Крупской, женой Владимира Ленина. Когда Михаил Булгаков приехал в Москву в 1921 году, он не имел жилья и некоторое время жил у знакомых. Чтобы снять жилье, нужны были деньги, но работу он не мог найти. Он обратился в литературный отдел наркомпроса. Комнату ему могли выдать лишь через 60 дней. Жить у знакомого запретили. В итоге он решился написать самому Ленину с просьбой помочь ему. Утром на службе все смеялись и уверяли, что письмо не дойдет. И оно действительно не дошло до Ленина, однако попало в руки Надежды Крупской, которая на нем же красными чернилами написала, что просит дать ордер на совместное жительство, и подписала: Ульянова. Второй случай связан со Сталиным. В 1930 году у Булгакова возникли проблемы в профессиональной сфере. Его пьесы отказывались ставить, литературные критики громили их. В итоге он решился на неслыханный поступок. Он решил написать письмо главе государства с просьбой разрешить ему уехать из Союза. По признанию самого писателя, он не ожидал событий последующих. Ему позвонил сам Сталин. Булгаков сначала решил, что это розыгрыш, но удостоверился, что это действительно был он. Тот сообщил, что прочел его письмо и спросил, где он хочет работать. Булгаков ответил: в художественном театре. Однако ему там отказали. Тогда Сталин предложил ему еще раз подать заявление и добавил, что его теперь там должны принять на работу. Возвращаясь к теме главного романа писателя, бесспорно, что «Безымянный мастер» – это сам Булгаков или образ, приближенный к писателю. А прототипом Маргариты послужила жена писателя Елена Сергеевна Шиловская. Мистика сопровождала встречу. Они познакомились на Масленицу у знакомых. Ни Булгаков, ни Шиловская не хотели идти туда, однако друзья смогли их так заинтересовать, что они согласились. На тот момент Булгаков был известный писатель, поэтому Елена Сергеевна сама призналась, что была заинтригована. Также она вспомнила, что в тот вечер у нее на рукавах одежды развязались тесемки, и Михаил Афанасьевич стал ей помогать. Позже он заявил, что таким образом Елена приворожила его к себе, привязала навечно. Мистическую связь Булгаков чувствовал также с Николаем Гоголем. Михаил Афанасьевич считал его своим учителем. Существует история о том, как Булгаков, бытность своим врачом, чуть не заразился дифтеритом, когда помогал больному ребенку. Он сделал себе прививку от этой болезни, которая спровоцировала побочные эффекты – болезненные отеки. Чтобы справиться с болью, он начал принимать морфий и через некоторое время подсел на него. Это отразилось на личной жизни, отношениях с первой женой. И когда казалось, ничего его не спасет, в галлюциногенном видении перед ним явился Гоголь, который погрозил ему, и после чего Михаил Булгаков бросил употреблять морфий. Не менее мистический случай произошел после смерти Булгакова. Михаил Афанасьевич обращался к своему учителю Гоголю с полупоэтической просьбой: «Учитель мой, накрой меня своей чугунной шинелью». После смерти Булгакова власти в начале 50-х годов решили перезахоронить останки Гоголя. Деревянный крест сожгли, а вместо него планировалось поставить памятник. Фундамент с креста могилы Николая Гоголя, так называемая Голгофа, осталась на кладбище, ее просто бросили в яму. Поскольку на могиле Булгакова длительное время не было никакого памятника, Елена Сергеевна решила у местных рабочих узнать, что это за камень в яме. В итоге она узнала, что этот камень Голгофа, и ранее он стоял на могиле Гоголя.
Вдова писателя, не раздумывая, купила его, чтобы установить на могиле покойного мужа. Так воплотилась жизнь по желанию Михаила Булгакова, высказанное им при жизни. Закончить нашу встречу хотелось бы словами Михаила Афанасьевича. Каждый человек защищен, пока есть в мире хотя бы кто-то, кто готов бесконечно ждать его, не выключая свет и постоянно подогревая воду для чая. На этой доброй человеческой ноте я заканчиваю нашу встречу. Спасибо за внимание.